Добрый день. Сегодня поговорим про ремонт Керхера К5 Full Control. Проблема у меня следующая. Из данного шланга, точнее трубки напорной, идет обильное количество воды, то есть она не герметична. Поначалу я думал, что подтекает соединение шланг с присоединяющей трубкой Керхера, но на данный момент выяснилось, что течет из-под верхней гайки. Чтобы продемонстрировать это, я сейчас включу Керхер. Вы увидите. Одну минуту. Вот включаем Керхер. Одну минуту. Вот. Включаем. И начинается. Ну, как вы можете заметить, герметичности там нет. Скорее всего, винтомой пластиковая трубка. Для ремонта Керхера заказал такую запчасть, артикул на видео. Исполнение уже идет алюминия. Я бы даже сказал, что это какое-то силуминовое соединение, потому что вес у нее достаточно легкий. Хотя на видео может показаться, что это не так. Сейчас попробуем на видео произвести замену и посмотрим, что будет. Итак, поменял я запчасти, этот патрубок. Пробуем запускать. Запускаем, смотрим, что произойдет. Хорошо, только бы воду опять включить. Ну вот и все. Патрубок держит. Сейчас попробуем пистолетом. Ну все, Керхер герметичен. Сейчас буду собирать в обратной последовательности. В принципе, проблема решена. Почему так произошло и почему я купил алюминиевый? Насколько я понял, пластиковые или композитные уже не выпускаются. То есть, скорее всего, когда дергаешь шланг, у меня шланг 15 метров, купленный с Алиэкспресс, происходит большая нагрузка на этот рычаг, потому что по факту мотор ни на что не прикручен. То есть он на пластиковых посадочных местах стоит, и, соответственно, мы большим рычагом 15-метровым дергаем за шланг постоянно. И если, соответственно, что гасит вибрации? Этот пластиковый элемент. Соответственно, скорее всего, он где-то треснул. Трещин я не нашел, честно говоря, но сочилось, как будто была трещина, либо не было герметичное соединение. Я его уплотнял, к сожалению, это ничего не помогло. Соответственно, пришлось поменять. Ссылку с полным каталогом запчастей для данного Керхера, это К5 Full Control, я оставлю в описании. Все, спасибо за просмотр.